сидит на чем-то. Конечно же, я его трахнула и номер телефона взяла. А этот мудак мне какой-то левый номер продиктовал, представляешь? Да и пошел нахер вместе со своей музыкой. Сегодня в баре мне снова набили морду за то, что клеил чернильницу у дубовой стойки. Я обмотал руку футболкой юности, пытался выбить бронированное в иномарке немецкой сборки. Собрал ферму для майнинга, впечатлись, пропиваю больше, чем капает. Привязался к проститутке с азиатскими корнями. Лишь она не дает мне расслабиться. Я перестал быть брутальным, хотя возможно и она врет, ведь ей платят все лгут ради денег. А я затворник, но за руку держу любовь в неподвязанном шелковом кимоно. Они пищат, возможно они правы, но я знаю, как это работает. Твой мужчина впечатлительный, ранимый. Я верю, только не переборщите с бредом. Все гладко, блестяще, безукоризненно.